Друзья, всем ассаламу алейкум, приветствую на своем канале. Сегодня у нас Приора, Лада Приора. Приора 1. Проблема, когда едет, стуки на всех скоростях присутствуют. Сейчас продемонстрируем. Машина уже на подъемнике. Не стал по дороге ехать и снимать. Вот я уже на вторую передачу поставил. Сцепление полностью отпустил. Газ. Слышно. Ставим на третью передачу. Скорость не набираем. Стуки, я надеюсь, слышны на камеру. На четвертую. Более отчетливо слышно уже. На пятую. Пятая передача. Ну, в общем, стуки слышны. Сейчас будем разбирать. Я уже, в принципе, примерно понял, что там, как. Я думаю, вы тоже, наверное, уже знаете, кто следит за каналом, смотрит, слушает. Разберем, покажу. В общем, друзья, коробка у нас на столе. Разобрали. Произвели дефектовку, можно сказать. Кожуха сняли, пятую передачу тоже сняли. В общем, первым делом мы смотрим на магнит, как всегда. И вот мы видим здесь уже что-то интересное. Зубья. Как я и предполагал, зубья от главной пары. И вот здесь 3 штуки. Раз, два. Еще вот кусочек здесь 3. И вот они вот здесь на самой планетарке уже видны места, где поломаны зубья. 2 места точно есть. 2 зуба, вернее. Да, нормально отвалились. Потом посмотрим еще вот на вон той маленькой звездочке. В каком состоянии она, зубья и все такое. Когда разберем, уже точно видно будет. Так, уже здесь планетарка 100% идет под замену. Здесь 6317 заводская, которая бывает. Если на нижней звездочке коцанки есть, придется менять весь вал вторичный, потому что здесь вал идет литой вместе с этой звездочкой. Ну и посмотрим еще дальше, что здесь есть интересное. На передаче взглянем, на подшипники взглянем. Здесь какая-то точка непонятная. В общем, покрутим, послушаем. Может, что-то найдется еще, что нужно заменить. Но так, одно уже есть, 100%. Также мы здесь сняли комплект сцепления. Потом маховик. И за ним вот сальник здесь находится, коренной. Вот его тоже вытащили. Потому что здесь все мокрое, масло вытекает из мотора. Тоже будем менять. Само сцепление здесь Валио установлено. Сам диск неплохой, рабочая часть. Еще есть протекторы, если можно так сказать. А вот то, что касается рабочей части, где находится выжимной, то здесь уже финиш. Все, она уже приехала. Так, боком взглянуть тоже. Лепестки кривые. Вот этот. Скушенные места, где выжимной ходит. Выжимной, кстати, здесь уже мененный. Поставили Вологодский, кажется, ВБФ, если не ошибаюсь, называется он. Его уже меняли до этого. В общем, это, скорее всего, кто ездил на этой машине до этого, хозяина или еще кто раньше, не знаю. В общем, скорее всего, педаль на сцепление держал во время езды, просто ставил ногу на педаль сцепления. И из-за этого у нас получается вот такая вот проблема, вот такая беда. Это очень плохая привычка. Поставили на передачу, нажали на газ, все, машина едет. Если вам сцепление не нужно нажимать, уберите ногу с педали сцепления, в бок уберите.
Пускай там на полике лежит или куда хотите ставьте, в общем. Но не на педали, это привычка плохая. Вот оно здесь, которое было установлено, выжимной, который был установлен, вот он. Ну, его отдельно меняли недавно, как я понимаю. Надо было сцепление поменять, но это, может, предпродажная была подготовка, скорее всего, поэтому так сделали по минималке. Все, будем разбирать. Потом запчасти еще посмотрим, сколько что стоит. И озвучу цену тоже. Вот наш вал, вторичный вал, елочка со всеми скоростями, передачами в сборе. В общем, зубья просмотрел. Ничего конкретного не нашел, по правде сказать, абсолютно нет ничего. Так вот, на подшипнике, на обойме подшипника, вот мы видим маленькую точку. Это уже косяк. Так что мы уже возьмем и вот этот весь подшипник в сборе, естественно. Вот его вторая половинка. Это все в сборе мы уже заменим. Дальше разберем всю елочку, посмотрим на передачи, посмотрим на скользящие муфты, в каком они состоянии. Если на ней трещина, если нет, то все хорошо. Если есть, под замену пустим уже ступицу скользящей муфты. Подшипники тоже взглянем под пыльниками, в каком они состоянии. Этот и этот тоже крутятся легко. На слух нет никаких нареканий. Дальше уже визуально взглянем, может что-то видно будет, а может и не будет. Если не будет, то все отлично, значит все хорошо должно быть. Вот у нас уже вал разобранный, практически весь. Шестеренки раскидал. И вот то, что я хотел увидеть, то, что я хотел посмотреть, проверить, сейчас и проверяем. Это у нас получается скользящая муфта от первой, второй передачи. Вот сюда обратите внимание. Здесь замечена трещина. Здесь точно так же. Это была просто профилактическая разборка, чтобы посмотреть, все ли здесь в порядке. И хорошо, что разобрал, увидел. Нужно менять ступицу от скользящей муфты первой, второй передачи. И потом еще на зубья тоже хорошенько взглянем. Если что-то чуть подозрительное есть, тоже лучше весь вал под замену пустить. Вот наши запчасти тоже приехали. Это у нас планетарка 6317, вазовская. По максимуму говорили, чтобы хорошего качества дали. Потом вот у нас подшипник вторичного вала, разборный 305 волжский. Это у нас получается сальник первичного вала, он тоже уже подтекал. Вот у нас здесь скользящая муфта от второй, первой передачи, все в сборе взяли. Отдельно вот этой ступицы не нашли, к сожалению, можно было, конечно, ее отдельно поменять. Ну, пускай освежится вся скользяшка. Это выжимной. Здесь у нас сцепление, валио. Вот так оно выглядит. Хорошее, новое. Ну, когда новое, все хорошее. Также был приобретен сальник коренной, он уже установлен. Все, теперь с мотора тоже масло не будет вытекать, маховик тоже не будет пачкать, ну и нормально все будет. Еще здесь кое-что у нас есть, хотел показать. Вот болты от маховика, обязательно герметиком промазывайте их, а то бывает, вот вы поменяли сальник, устанавливаете маховик, все, и потом через вот эти болты, через вот эти отверстия масло вытекает, и это уже косяк. Вот наши детали, которые мы заменили, планетарка. Повторюсь, уже она уже вот убитая, зубья тоже закоцанные. Подшипник тоже заменили, разборный 305 роликовый. И наша скользящая муфта. По ценам, конкретно каждая деталь сколько стоит, я не в курсе, потому что сам хозяин машины приобретал запчасти и принес, в общем, букет. Сцепление тоже было. В общем, около 9000 у него ушло за все детали сцепления. Вот эти детали, масло, еще там пару сальников. В общем, друзья, сделали коробку. Завел я ее уже.
Проверяем. Чуть обороты большие, холодная машина. Масло тоже новое залили. Ставим на вторую передачу. Отпускаем сцепление. Чуть обороты. Того звука нет. Ставим на третью. Того звука нет. На четвертую. Нет, того звука нет. То, что вот зубья были поломаны, вот от этого весь звук и шел. Все, теперь все отлично. Сцепление тоже мягкое стало. Новое сцепление поставили. И посмотрим, отрегулируем, чтобы тоже скоростя передачи нормально заходили. Вроде заходит. Ну, на землю спустим до конца и посмотрим. Все, братья, кому видео понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал, пишите комментарии. Давайте, салам алейкум.